ребят, это мы снова в эфире. Сай уйда, ребят. Ну и Жасмин, как всегда, умничает и бежит впереди планеты всей. Ну а что тянуть-то? Мне вот уже не терпится начать наше путешествие по культуре новой национальности. Кстати, ты понял какой? По ноткам и настроению больше похоже на марийский язык. Я так и думала, что наш режиссер, как всегда, тебе проговорится. Только чтобы ты выглядел поумнее. Да ладно тебе, я сам догадался. Ну что ж, ребят, отправимся в путь. Впереди столько интересного. Программа «Это мы» рассказывает, как дружно живут народы в Башкортостане. А их у нас целых 160. Каждый раз любопытные ведущие отправляются в путешествие по культуре и истории одной из народностей. Будет полезно, вкусно, звонко, нарядно и, конечно же, интересно. Башкортостан – второй после Марий регион России по численности проживающих марийцев. У нас на территории проживает более 100 тысяч представителей этой национальности. Треть марийцев Башкортостана проживает в городах. Наиболее плотно они проживают в Мишкинском и Калтасинском районах нашей республики. Село Калтасы – административный центр Калтасинского района. Район был образован 20 августа 1930 года. Это мы проделали путь более 200 километров. Наша съемочная группа отправилась в село Калтасы, где большая часть населения – это марийцы. Будем знакомиться с культурой этого народа здесь и сейчас. Марийский народ пришел в деревню Калтасы с берегов Волги, из Кировской области. Пришедшие образовали свою отдельную улицу, ныне это Партизанская, Чапаева, Чечерина. О первых поселенцах напоминают и названия речек, родников, гор, например, родник Кыскалде и родник Кусанай. Прямо сейчас мы изучим язык, на котором говорят 100 тысяч жителей Башкортостана. И здесь, в селе Калтасы, его знает почти каждый житель. История марийского языка сравнительно мало известна. Достоверно лишь то, что он сформировался в Поволжье. Некоторую опору в деле установления хронологических дат дают заимствования. Со временем язык слегка видоизменился в силу татарского влияния после известных всем событий XIII века. Ангелина Константиновна, в чем особенности марийского языка? Марийский язык – один из финно-угорских языков. Он включает 4 наречия – Восточный Марий, Эрвел Марий, Олок Марий, Луговые, Курок Марий, Горные и Северо-Западные, Юдвел Марий. Мы являемся Восточными Марий, то есть Эрвел Марий. А все эти 4 группы, они друг друга понимают? Мы понимаем только Северо-Западный Марий, Восточный Марий и Олок Марий, а Курок Марий только на русском языке. А вот в алфавите тоже есть особенные буквы, я вижу. Да, правильно, потому что по сравнению с русским языком марийский алфавит включает 36 букв. Это специфические звуки гласные и согласный звук Правильно. А почему у буквы М нет заглавной буквы? Потому что слов в начале с такой буквой нет. Например, только в середине. В марийском языке есть заимствования из татарского и русского языка. А в чем сходство с русским языком? С русским языком сходств не так уж много, только заимствованные слова. Например, елка читается и пишется как на русском языке. Например, села. В переводе обозначает село. А вот различий очень много. В марийском языке нет рода женского, мужского, среднего. Например, Ушан Рвезе. Ушан Рвезе. А как переводится? Умный мальчик. Ушан Үдер. Ушан Үдер. Умная девочка. Ушан Рвезе, Ушан Удер. А как на марийском будет мама-папа? Авай мама, а чай папа. В марийском языке есть склонения, падежи и целых 7 родов. Если я поеду в Республику Марий Эл, какие мне нужно будет выучить слова? Сначала тебе следует познакомиться, представить себя. Это будет так. Мыен люмен. Мыен люмен. И назвать свое имя. Мыен люмен Жасмина. Правильно. Люмен. Мыен люмен Жасмина. А если хочешь сказать большое спасибо, это будет звучать так. Пешку гутау. Пешку гутау. А почему 3 слова в одном нашем спасибо? При переводе очень большое спасибо.
Очень познавательная у нас была беседа. Пешка гутал Ангелина Константиновна. Пешку гутау талатат, мешетаем бучина. Приходи еще. Чеверен. До свидания. По своему фонетическому строю марийский язык весьма своеобразен. И в этом отношении он резко отличается от других финно-угорских языков. Было немного сложновато, признаюсь честно. А ведь в марийском языке целых 4 наречия. Но нам повезло, мы узнали самый распространенный литературный марийский язык. Башкортостан известен своей природой, памятниками, мечетями, а вот на территории Марий-Эл есть самый настоящий замок, точнее усадьба графа Шереметьева, но выглядит она точно как замок. Построен этот замок недалеко от столицы республики, города Йошкар-Ола. Сама же республика Марий-Эл находится на востоке европейской части России, которая так же, как и Башкортостан, входит в состав Приволжского федерального округа. На территории республики проживает 685 865 человек. У нас в городе осталось не так много деревянных домов исторической важности. Один из них – дом-музей Сергея Тимофеевича Аксакова. А вот в республике Марий-Эл есть целый музей под открытым небом, в котором насчитывается более 2 десятков деревянных строений. Этнографический музей под открытым небом – гордость республики, один из 2 в России, полностью посвящен этнографии нерусских народов. В настоящее время в музее находится около 2 десятков деревянных строений, самое древнее из которых – шатровая стрелецкая часовня. Только на территории нашей Уфы расположилось множество озер. Ну а самое известное озеро Марий-Эл – это Морской глаз. Ну или как его называют в Марий-Эл – Мушил. Наверное, оно еще и самое посещаемое в любое время года. Озеро Морской глаз выделяется своеобразной формой, подобно вулканическому кратеру с разрушенной наружной стенкой. Глубина озера достигает 35,5 метра и характерен особый есть изумрудно-зеленый цвет. Марий-Эл известна своими спортсменами Ринат Сафин, Александр Филимонов, Тамара Калягина, а также композитором Андреем Эшпай. Вот сколько всего интересного скрывается в республике, которая находится в одном округе с нами. Здесь собраны марийские платья из разных регионов нашей страны. Вот это платье носили уральские марийки, вот это поволжские, а эти из разных районов нашей республики. Всех их объединяет то, что они домотканые. Узор выполнялся чаще всего шелком, чем шерстью, и в основном 3 цветами – черным, красным и зеленым. Вышивка на рубахе сочеталась с украшениями из бисера, монет и пуговиц. Но мы забежали немного вперед. Поговорим о самом костюме. Состоит он из рубахи, кафтана, штанов, пояса с подвесками, головного убора, кожаной обуви или лыковых лаптей. Марийские женщины всегда владели искусством качества и вышивки. И, конечно же, это отразилось на их народных костюмах. На мне красочный марийский шубар. Верхняя одежда в традиционном женском костюме – кафтан, летний из белого холста, осенний и весенний из сукна, зимний – суконные утепленные шубы из овчины. Пожалуй, наиболее самобытный головной убор мариек – шимакш. Вот, смотрите, он представляет собой продолговатый кусок холста, углы которого на одной из узких сторон скреплены и образуют треугольник. Посмотрите, какой он красочный. Мужской народный марийский костюм состоит из рубахи, штанов, пояса с подвеской и вот такого вот головного убора. Оборы у них были из того же материала. Он и летом носили холщовый, зимой из сукна. В более суровых климатических условиях носили валенки. Вырос окончание рукавов подол, обязательно отделывались орнаментом. Он заключал в себе заклинания от нечистой силы. Марийские мужчины носили лыковые лапти. Из этого же материала делали туиса, в которых переносили пищу или напитки на покос. Марийская кухня богата и разнообразна, и особое место в ней занимают мучные изделия. Посмотрите, сколько пирогов, блинов и пирожков. И что-то из этого мы сегодня научимся готовить. Основная традиционная пища марийцев – суп с клёцками, вареники с начинкой из мяса или творога, вареная колбаса из сала или крови с крупой, вяленая колбаса из конины, слоеные блины, творожные сырники, печеные лепешки. Для национальной кухни характерны также специфические блюда из мяса белки, ястреба, филина, ежа, ужа, гадюки. Существовал запрет на охоту на диких гусей, лебедей и голубей. В некоторых местностях Марийского края на журавлей. Зина, что мы сегодня будем готовить? Мы сегодня с вами будем готовить национальный марийский пирог тыквенный. А почему именно тыквенный? Ну,
Мы, марийцы, этот пирог готовим уже давно, но у нас это все передается по наследству. И мы в деревне сажаем много тыквы, много картошки, но тыква у нас входит в состав угощений на праздничный стол. А какие есть популярные марийские блюда? На печи стряпаем пироги из мяса, мы готовим блинные, булочки марийские. Вот тыквенный пирог у нас к столу, оно питательное, оно диетическое и полезное. Характерная особенность марийской национальной кухни – использование лука и моркови в первых и вторых блюдах. Что нам понадобится для его приготовления? Вода, соль, сахар, масло, тыква, такое маленькое тесто, да. Из этого теста мы делим его на 2 части. Вот так делим на 2 части. Затем его немножко вот так смягчаем пальчиками. Его потом мы, значит, закатываем тихонько, нежно, аккуратно, любя вот это тесто. Вот так скатываем. Тесто, чтобы получилось не толстое, не тонкое. А сколько людей можно будет покормить этим пирогом? У нас у марийцев, знаете, когда семейные праздники, гости, это соседи, где-то человек 30 бывает, что собираемся. Иногда больше, иногда меньше. Ну и соседи, конечно, у нас все такие дружные, все мы друг друга поддерживаем, помогаем. Дальше, значит, берем вот так, прямо горсть. У нас же руки чистые, чистые, стерильные, как у хирурга. Пожалуйста. А мы не будем ни с чем, ни с маслом, ни с сахаром смешивать, просто кладем в тесто тыкву? Нет, это все это фокусы жизненные. Значит, вот так тыкву положили, затем чуть-чуть, слегка берем горсток сахара, вот так рассыпали, чуть-чуть, это для вкуса. Немножко, чуть-чуть берем горсток соли, вот так. Мы же не должны все женские наши фокусы всем говорить, правильно? Затем, значит, немножко берем масло. Вот так. Оно будет мягкое, нежное, вкусное такое. Затем, значит, мы вот так кладем тихонько. Вот так тихонько. Аккуратно, аккуратно. Вот раз, положили. Друг на друга елочкой. А можно мне тоже так попробовать? Можно. Вот так. Это елочка получается. Раз, вот так. Ну все, у тебя начало, все хорошо. Мучные изделия очень распространены в марийской национальной кухне. Марийцы – приверженцы раздельного рационального питания. Мы наш пирог поставим прямо туда в уголь? Нет, это делается так. Вот пирог мы положили, посуду, да? Потом вот этот уголь мы вытаскиваем вот сюда, вот это тихонько, аккуратно, вот это все тянем сюда, вот на эту линию. Теперь мы, значит, вот следующая процедура такая. Берем вот такой специальный давнейший марийский вот такой инструмент. Это вот как кусачка. Вот берем, вот так кусаем. Вот держит вот эта кусачка наша. Мы ставим в печку. Да, вот тут. Вот этот уголь сейчас дает для нашего пирога румяну. Она немножко вот сейчас покраснеет, минут через 2-3 появляется вот это румяна. Затем этот уголь, все это убираем сюда. Вот это мы аккуратно, вот так. А можно тоже попробовать? Можно, вот только аккуратно, нежно, ладно? Чтоб не на себя, хорошо? Аккуратненько, вот так держишь, вот так держишь. Хорошо. Вот так, аккуратно. Вот этой крышкой мы закрываем на минут 30, и у нас пироги готовы. Вот и румяна вот с углем получается вот такая вкусная вещь. Распространенным угощением у марийцев является каман мелна, трехслойные блины, которые выпекают по праздникам в большом количестве, смазывая маслом каждый блин. Так, Жасмин, у нас пироги готовы. Какие красивые у нас пироги с тобой получились. Теперь мы маслом мажем. Вот маслом намажем. Какая необычная кисточка. Да, это наши вот такие вот у нас у марийцев. Видите, какая у нас красота есть-то. Вот так намазали. Значит, мажем для чего тесто-то? Чтобы она смягчилась. А сейчас я тебе угощу, нарежу. Смотри, вот смотри, видишь? Вот эта тыква. Видишь, она похожа и на морковку, и на апельсин. А на самом деле она тыква наша марийская. Вот натуральная. Попробуй, пожалуйста. Очень необычно, я никогда не пробовала пирог с тыквой и обязательно приготовлю этот пирог дома. Приятного аппетита. Казалось бы, пирог, он везде пирог, но ведь нет. В этом чувствуется совсем другой вкус. Вкус марийской тыквы.
Одной из самых интересных разновидностей марийского народного искусства является ткачество. И сегодня мы научимся управляться вот с таким вот внушительным ткацким станком. История резьбы по дереву уходит своими корнями очень далеко. Постепенно у каждого народа начали складываться определенные узоры, орнаменты. У марийцев, как у всех народов лесной полосы Восточной Европы, издавна утвердилось бревенчатое срубное жилище – порт. И, конечно же, каждый хотел украсить свой дом. У марийцев в основном это геометрические узоры, изображение голубей и имитация растений. Кстати, эти же принципы использовались и в ткачестве. Вот сижу я за такой махиной. Расскажите, пожалуйста, тетя Надя, что мы будем сегодня ткать? Это можно сказать ковер. Раньше бабушки положили не на пол, и диван, и палас можно. Но я хотела вот этот район здесь начала делать вот такой палас. Если нитка жалеешь, ковер туда диван положишь. А не жалеешь, вот так положишь. Палас, я же да? не жалею. Я же уже много делала, детям я подарила. До 19-20 века ткачество являлось одним из самых распространенных домашних занятий в традиционных культурах народов России. А в основном в ткачестве используются яркие цвета? Ну, конечно, красиво же. Я тоже вот сегодня как красиво делаю, вот так же. Я сказала дочке, вот, она купила, чтобы красивее было, чтобы видно издалека. А какие чаще всего фигуры используются в марийском ткачестве? Есть, я еще вот такой делаю, еще прямиком, вот с этим инструментом делается. По-марийски суса называется. Сам метод ткачества появился еще в каменном веке. А сколько времени занимает, допустим, ткание вот паласа? Ну, как это время у тебя как будет? Если не устанешь, сутками делай. Сутками. То есть сутками, да, получается, Ну, можно конечно, сидеть? устанешь, выходишь. Отдыхаешь, а да, потом уже... иногда я тоже устану, выйду, скот смотрю. Когда скучно будет, сюда сяду и пою. Вот так делаю. Туда сперва нет сюда. Нитки пустишь, потом это волос делаешь, вот такой волос. Так привяжешь это, и сюда нитки каждый пар вот сюда возьмешь. Вот так покажу, как это делается. Ого, он у вас уже длинный. Еще, такой я да. же вас ждала. Много делала вот до конца. Вот такой палочкой. Это ваше хобби, да? Когда нечего поделать сразу. Со временем ручное ткачество перешло в раздел искусства. Я хочу попробовать. Давайте сначала вы мне покажете, а потом я сам. Видно же? Вот И так. вытаскивать их. Да, вытаскивать надо. Сейчас. И получается такая линия. Да. И разными цветами, вот так вот. Ну, разные цветы как делается? Вот сюда посчитаешь, штуку разделишь, квадратик получается. Но каждый раз чуть-чуть проверять надо. Так делается и рукой. Руку-то тянешь, так толкаешь пальчики. И получается все вот так вот продевать. Да. У нас старшие То есть ученики. нужно между, да, просовывать нитку? Да. Вот. А вот вы еще ногами управляете, это... Как это называется уж? Да, один поднимается, другой опускается. снижается. Да, вот так ходит. Существует два вида ткацких станков – вертикальный и горизонтальный. В нашем случае станок горизонтальный. Да, нажимай, как педаль. Шоферский знаешь педаль? Да. Вот так. Значит, здесь как крестиком должна. Ну, хоть держи рукой. Вот это. Ага. Да, вот тяни себе. Здесь смотри, где как делается. Вот так. Нет, Вот. вторую ставь. А другой рукой вот держи. Падай нитку. Вот пусти туда. Вот сюда, да? Да, потому что... И вытаскивать. Вот. Так, теперь зеленый. Ага. Так, сейчас найдем. Ага, вот, понятно. Вот, Вот так. хорошо. Ровно было вот так. Для того, чтобы сделать свой палас, вам понадобится всего лишь станок. Хотя попробуйте найти в 21 веке его в магазине.
Национальный марийский ансамбль «Шонгар» познакомит меня с танцем «Веревочка». С этим выступлением девчонки, жители района и гости поставили рекорд. Растянули веревочку на 2,5 километра по главной улице райцентра. Марийский фольклор богат жанрами, темами, образами, изобразительно-выразительными средствами. Большое развитие в марийском фольклоре получили необрядовые песни. Среди них выделяются трудовые, бытовые, гостевые, сиротские, рекрутские, разбойничьи, шуточные, любовные песни, песни раздумья и так далее. Каждый представитель марийского народа, не имеющий никакого отношения к профессии балетмейстера, ясно ответит, что восточные марийцы танцуют кандра-веревочка. Татьяна Васильевна, какие танцы и песни исполняют марийцы? Марийцы вообще очень любят танцевать. Марийским национальным танцем является кандра, по-русски веревочка это. На каждом празднике исполняется этот танец. Через каждые 2 года проводится фестиваль, межрегиональный фестиваль в Калтасинском районе. Марийский народ, марийцы собираются в село Калтасы и все вместе танцуют этот танец. Этот танец сопровождается частушкой и сопровождается инструментами, нашими народными инструментами. Тюмер, барабан по-русски и гармонь. Вот такой у нас красивая гармонь, да, со стразами. И вот нам сейчас Иван Андреевич. Уже с малых лет у вас. Да, он у нас очень любит музыку, очень любит играть. Сейчас он покажет нам, как на нем играть. Марийский бытовой танец кандра не имеет аналогов в культурах других народов. А почему танец называется веревочка? Наш народ очень любит друг друга. И веревочка, как она переплетается, и они показывают любовь друг к другу, переплетаясь, как-то они смотрят друг друга во время танца и переплетаются. И этот танец, вот, поэтому уже называется веревочка. А как его нужно танцевать? Ряд девчонок идут против друг друга и переплетаются, как веревочка, поэтому уже называется и танец веревочка. Это чисто женский танец? Нет, это и мужчины, и женщины исполняют этот танец. А когда частушки надо петь? Частушки надо петь, когда вот исполняют и сопровождается частушкой и дробью. Во время припева у нас сопровождается этот танец дробью. В женском танце главную роль играют руки, движения которых пластически выразительны и разнообразны по рисунку. Распространены танцы в форме перепляса. Самый дружный танец веревочка освоен мной и проектом «Это мы». Будем дружить припеваючи и пританцовывая. Всем добрый день! Сегодня мы находимся в городе Йошкар-Ола на площади имени Ленина. Сзади у меня находится Марийский национальный театр драмы имени Шкетана. Далее по кругу находится Поволжский технический университет, раньше назывался Политех, площадь, памятник Ленину. Это излюбленное место отдыха горожан. Здесь скамеечки летом стоят, цветы. Мы вот сейчас переместились на бульвар Чавайна. Сергей Григорьевич Чавайн, писатель, драматург, один из основоположников марийской литературы.
центральная часть города, историческая часть. Сзади находится у нас Кремль. Мы находимся сейчас на набережной реки Кокшага. Вот мы этот видим театр кукол большой построили. Далее комплекс телевидения Марийского, регион 12, церковь Пресвятой Богородицы. Йошкар-Ола сейчас очень сильно преобразилась. Некоторые туристы называют это вторая столица России. Спасибо за внимание. Всех ждем в гости. Надеюсь, всем понравится. До свидания. Кто бы мог подумать, что Башкортостан на втором месте по сплоченности марийцев. Это точно. А язык какой? Мне понравилось. Особенно, как ты старалась выговорить, приятно познакомиться. Мне было не так сложно, ведь я уже учила удмуртский язык, а это одна языковая группа. Или подожди, ты это сейчас не всерьез? Опять подшучиваешь? Нет-нет, оказывается, мы знаем что-то о народностях, но очень мало. Конечно, ведь это все мы. Это мы, жители большой страны. Пока-пока. Чеверын.